это ты? Ой, я святой отец. А вы что здесь? Уже искупались? И сухой? Никакой. Слушайте, вы же очень хорошо прочитали панихиды потомства. Мне понравилось. Что-то я тебя не видел. Как же? Я же стояла в самом углу выхода. Ой, чуть не заплакала, когда вас слушала. Слова ваши прям в самую душу мне западали. Чуть не заплакала. Ушам своим не верю. А я, кстати, вот ни разу тебя плачущей ты не видел. Вот ни на похоронах, ни на свадьбах. Даже когда эти голландцы вышибли нас из чемпионата мира по футболу. Ну, я бывает и всплакну. Все из-за этого придурка Боннера. Вот такой мяч пропустил, это же надо было, а? Когда одна остаюсь, святой отец. Святой отец. Это. Ну, а девушки у вас были? Так опять за старое? А ну-ка хватит. И без тебя тут, знаете, голова кругом идет. Да я и не думала. Вот и не надо. Ну, подумаешь, подразниваю вас иногда, но это же так. Без всякой задней мысли. Иногда он все время не отстаешь от этих других. Да иногда. И просто потому, что я пытаюсь скрыть эту глубокую страсть, которую питаю к вам. Шутка. Жутко. Да вы же своим надменным видом так и напрашиваетесь на эти шутки. Нормальный у меня вид. Как у всех людей, нос не задираю. Это вам так кажется? Значит, вид у меня надменный, неприступный. Так получается? Сейчас нет. Ага. Ну, может быть, как у большинства священников. А вот может я и впрямь так выгляжу. Ну не складываются у меня отношения с этим городом. Ну с половиной людей этого города разругался. А как мне здесь в первый раз и понравилось. Думаю, место что надо. Не тут-то было. Убийство одно за другим. Чемпионат Европы по убийствам. А ты, кстати, знаешь, что Колман убил родного отца намеренно? Да. Слышала как-то раз. В очереди в магазин. Слышала? И глазом не моргнула, и в полицию не обратилась? Но я же не стукачка, святой отец. Да и Колман с отцом они вечно цапаются. Кстати, он один раз пнул моего кота, Имана. Ты что, за это человека можно убить, что ли? Ну так это же от человека зависит. Я от кота. Да и любителей пинать котика станет намного меньше, если им грозит получить пуль в лоб. Да. О морали, конечно, ты не имеешь ни малейшего представления. У меня с моралью все в порядке. Я просто не толдычу о ней, как некоторые. Что ж, в один прекрасный день Кол и Белл укокошат друг друга, и никто не сможет им помочь. Здесь нужен он, человек с сильным характером. Знаешь, я тут для них письмо написал, ты, пожалуйста, передай при случае, хорошо? Я. Хорошо. Ой, упал. А сами не сможете передать? Да какой, я же сегодня вечером уезжаю. И куда это вы уезжаете? Да какая разница, куда, хоть куда? Хоть подальше бы отсюда только. Ну чего вдруг стреляете? Да причин много, 3 убийства, одно самоубийство. Это слишком. Ты ни в чем не виноват. Вот как? Не виноват? Да, вам же еще готовить команду девочек к полуфиналу. Да они же меня все равно не слушаются. В этом городе меня никто не слушает. Никто абсолютно. Я прислушиваюсь.
утешил, а? Да тебе же мои слова, они как об стенку горох. Сколько раз я тебе говорил, не торговать отцовским самогоном. И что толку? Ну, нужно же мне иметь хоть немного карманных денег, вот я и приторговываю. А на что они тебе? Чтоб в клубах их проматывать, да с пьяными парнишками лапаться? Нет, нет, просто чтобы покупать красивые наряды по каталогам. Да столько красивых нарядов. Да дерьмо там одно. Знаешь, вот мне твои проблемы. Я, конечно, надоел тебе своими назиданиями. Я прекрасно... Ну чё? Святой отец, вот если бы на вашем месте был кто-нибудь другой, так бы класс заработал. У меня рука, ух, какая тяжелая. Ну вы же девчонка, расплачетесь. Извините. Тебя никто на мою скамейку садиться не приглашал. А чтобы с вами посидеть, закон нужно написать. Так мы напишем. Ну прости. Ну прости, правда, ну наговорила тебе лишнего и про каталог, и вообще. Я не прав. Ладно, забудем. Просто ты тоже пойми, у меня вот такое чувство, я еще не знаю, как лучше выразить, но... Жалость к себе. Жалость к себе, верно. Жалость и сиротливость, отец ваш. Ваш. Да все будут, да. Близкого по звучанию. Да я знаю. Ты что, мне решил таким образом настроение поднять, что ли? Ну, вроде того. Спасибо. Пожалуйста. Слушайте, святой отец, ну а как ваше настоящее имя? Родрик. Родерик! Да? Какой кошмар, Родерик. Да, спасибо за откровение, я знаю. А вот Герлин, подходящее имя для девушки? Ладно, на самом деле, как тебя зовут? Ну, Мария. Мария? Да, имя мамочки нашего Господа Бога. Слыхали? Что-то такое слышал, да. Вот поэтому своей жизни у нее не получилось. Пропади она под Европой, это Мария. Нет, ну, ты-то своего в жизни добьешься. Да ну. Ну, конечно. Вот с таким-то поведением, нахальством, поднять руку на священника, далеко пойдешь. Святой отец, ну вы чего? Ну я бы никогда ничего дурного с вами не сделала. Да не дергайтесь вы. Максимум поглажу вас по плечику, капельки с подбородка. Ну, Что ж, осталось помолиться за Томаса, посидеть на дорожку, да и в путь дорогу.
кого-то как праздник, кому-то борьба. Вот бы жить научиться, себя не жалея, даже если бесрадостной вышла судьба. Вы что, и впрямь сегодня, что ли, уезжаете? Ну, посмотрите, как хорошо. Да, зайду в церковь и дам ходу отсюда. Удручающая поспешность. С вами же не успеет никто не попрощаться. Попрощаться, чтобы мне пожелали скатертью дорожка? Вы не правы. Ах, я не прав. Ну, а вы мне хоть с нового места напишите и адрес свой дадите, да? Наверное, да. Чтобы мы с вами поддерживали эту гребаную связь. Конечно. Не уезжайте, вы святой отец, пожалуйста. Вот. Вот с этого самого места он в воду и шагнул, Томас. Вот спрашивал себя много раз, есть ли в мире такое отчаяние, чтобы могло победить во мне эту слепую, иступленную жажду жизни? И решил, что нет такого. Центростремительной силы еще страшно много на нашей планете. Мне просто жить хочется. И я живу. Хотя бы и вопреки логике. Живете? А вы знаете, что с этого самого места 3 парней в воду шагнуло? Утопились? Да. А если еще и вы уедете, то вообще вся деревня на дно пойдет. А чего же мы их призраков не видим? По-моему, им самое время появиться. Видим. Смотрите. Чего? Родион Барышев. А глаза-то у тебя зеленые. И взгляд он умный-приумный. Что? Красивые и блестят? Ну, такое. Вот уж святой отец. Не думала я, что вы вдруг о моих глазах заговорите. Да, конечно, обязательно придет день, и ты станешь красивой, интересной женщиной. Да благословит тебя Господь. Да, день придет. А я пойду? Вы со мной или как? Я посижу, помолюсь. Ну тогда пока. Ну, пока. Георгий, постой. Слушай, я же письмецо написал для Полины и Холмана. С предыдущим вот что-то случилось, у меня есть новое. До свидания, Георгин или Мария, уж не знаю, как тебя теперь называть. Обязательно перейдем. Если вдруг вернетесь, я сообщу вам, как девчонки сыграют завтра. Да, с другой стороны, не нужно. Заметку-то все равно газете опубликуют, да? А знаете, какой у нее будет заголовок? Одной девчонке во время футбольного матча оторвала голову футбольным мячом. Георгин.
Спасибо, что посидела со мной. Мне наша встреча запомнится. Конечно, святотец. В любое время. Не в любое. Не в любое. Уважаемый Валина Колман, обращается к вам отец Уэлш. Я сегодня вечером уезжаю и захотелось на прощание сказать несколько слов. Проповеди читать я не собираюсь, ни в коем случае. Толку ведь от них никогда не было и сейчас не будет. Я просто обращаюсь к вам, потому что крайне переживаю за вас и за вашу жизнь. Что ж, так, пару слов. Колман, я не буду говорить о злодейском убийстве, которое ты совершил. Оно на твоей совести, и я надеюсь, придет день, и ты захочешь замолить свой грех. Просто ведь если кто-то вот прошелся насчет твоей прически, это ведь никак не повод для убийства, ну никак. Убийство и на твоей совести, Вален, как бы ты этого не отрицал. И вина твоя не меньше, ибо ты представил этот злодейский поступок как несчастный случай с целью владеть отцовскими деньгами. И какая-то проповедь просто. Знаете, вот мне уже пора уходить, а мои мысли, они все крутятся вокруг того самого момента, когда я ошпарил руки. И я вот хочу, чтобы вы знали, что я готов вынести боль и в 1000 раз сильнее, и с улыбкой на лице, если это поможет хоть как-то вернуть вам утерянные братские чувства. Почему вы стали врагами? Вот что пошло не так? В чем причина? Вы упрятали братские чувства глубоко-глубоко в душе, и остались лишь злоба, ненависть и мелочная зависть. Ну, прям как пару выживших из ума старух, каких-то цапающихся. Но вы погрязли в мелочных расчетах, а на душе у вас тоскливо и одиноко. И нет рядом человека, способного пожалеть и утешить вас. Нет, конечно, наверняка встречаются на вашем пути люди, да, видимо, просто все не те. И, понимаете, так вот мало-помалу вот мелкие обиды перерастают в злобу, взаимную неприязнь, стычки, обиды. А вот мужество сделать решительный шаг навстречу друг другу у вас не хватает. Может быть, мои вот эти вот слова, кривые, такие-сякие, помогут вам сделать этот шаг. Вот почему бы нам вместе, не сейчас, выйти и составить список общий всех обид и шаг за шагом не обсудить их честно и открыто, а потом, сделав глубокий-глубокий вдох, взять и простить. Ну неужели так безумно тяжело? Может быть и да, но а что если попытаться? Ну не получится и не получится, но можно утешить себя сделанной попыткой, а это уже правда много. И если вдруг вы сидите и не хотите делать это ради себя любимых, сделать хорошее дело, то сделайте это ради меня. Или ради вашего друга, ради вашего ближнего, который крайне переживает за вас и не хочет, чтобы вы проломили друг другу головы. И лично для меня это было бы чудом, если бы хоть что-нибудь произошло. Правда? Братья, я верю в наше примирение. Нужно лишь найти в себе силы открыться малейшему проявлению любви. А любовь, она правда есть. Я уверен в этом и готов свою душу заложить, а если не так, то пусть мне вечно гореть в аду. И я понимаю, что шансы мизерны, 1 на миллион, и никто не хочет этим заниматься, но все-таки я верю. Искренне ваш раб Божий, Родерик Уэлш.